программе мер поддержки семей мобилизованных или ситуация прежняя? Уважаемые жители Республики Саха-Якутия, меры, которые сегодня введены указом главы Республики Саха-Якутия по поддержке семей военнослужащих, которые мобилизованы для выполнения обязанностей по специальной военной операции, продолжают реализовываться на территории республики в том объеме, который был определен указом. На настоящий момент продолжается сверка списков тех, кто уже пришел в воинские части и в них зафиксирован. И после сверки списков, соответственно, осуществляются выплаты семьям в размере 200 тысяч. Жители республики продолжают обращаться за разъяснениями по порядку оказания мер поддержки. Порядка около 1000 обращений сегодня у нас обрабатывается на едином номере 122, и, соответственно, разъясняется практически каждая ситуация. Очень много поступает вопросов, которые касаются как подтверждения необходимости совместного проживания, так какие-то простые житейские вопросы. Нужно обратить внимание на то, что в целом сегодня органы государственной власти в республике по поручению Айсена Сергеевича Николаева, главы республики, всю нагрузку по сбору документов подтверждающего характера взяли в полном объеме на себя. И лицу лишь только нужно подать заявление, которое имеет на это право. Больше всего вопросов поступает сегодня о возможности получения единой материальной помощи и процедуре подачи комплексного заявления. Поэтому я еще раз напомню, сразу хочу отметить, что подавать заявление можно через систему МФЦ или на портале госуслуг. А у нас уже отработана система в органах государственной власти. Там, где в населенных пунктах нет системы МФЦ, соответственно, будут осуществлены выезды. Но уже сегодня, так как всем известно, соответственно, о том, что эта выплата есть, заявление на выплаты можно подать в Управление социальной защиты на местах. Поступает много вопросов, я обращала внимание, от жителей труднодоступных населенных пунктов, в том числе будут выезды МФЦ. Необходимо обратить внимание на то, что в сети появились некие фейковые, сейчас это говорится, фейковые информации о том, что 200 тысяч выплачиваться не будут. Это, безусловно, фейк, 200 тысяч продолжают выплачиваться. Граждане также задают вопросы, будут ли взысканы приставами долги с этих 200 тысяч, которые поступят. На настоящий момент при той кодировке, которую осуществляют наши управления социальной защиты, долги взыскиваться не будут. Но я обращаю внимание, что если вдруг такая ситуация возникает, то, соответственно, незамедлительно необходимо обращаться в службу судебных приставов, чтобы пристава вовремя успели обратно вернуть эту сумму, если она находится на депозите банка. Спасибо. Это был брифинг по мерам поддержки семьям мобилизованных якутян. Мы продолжаем эфир выпуском новостей. В студии Кристина Якупова. Коротко о темах выпуска. Якутия планирует нарастить производство энергетических ресурсов более чем в 3 раза к 2030 году.